Показатели лучше, чем год назад. Официальная безработица в Ингушетии снизилась и достигла 28,8%. Такие данные привел председатель правительства Ингушетии Владимир Сластенин на заседании межведомственной рабочей группы по вопросу восстановления рынка труда. Встречу провела зампред правительства страны Татьяна Голикова. По данным Северокавказстата, численность экономически активного населения за март-май составил более 277 тысяч человек. Уровень регистрируемой безработицы снизился. И параллельно снижается уровень общей безработицы. В настоящее время, если считать, общая безработица составляет 80 тысяч человек. Это общая безработица. А регистрируемая – это около 29 тысяч человек. Она снизилась, конечно, на 5,2%. Вот это снижение связано с тем, что проводятся различные мероприятия по линии занятости. И также проводятся мероприятия правительством Республики Ингушетия. Это ввод новых объектов, это создание новых рабочих мест. Результат дали как программы, направленные на увеличение занятости, так и естественные процессы восстановления экономики. Властями региона организовано 8 консультационных пунктов на базе центров занятости. Сформирована база вакансий для трудоустройства высвобождаемых работников, и не только это. В рамках реализации инвестиционных проектов, таких как птицекомплекс Южный, РИАК, РИАЛ и так далее, создаются рабочие места на постоянной основе. И люди, естественно, снимаются с учета, которые состоят у нас в органах службы занятости, в центрах занятости населения. И в основном по нашей линии 1239 человек трудоустроены на сегодняшний день по направлению органов службы занятости. Это уже и мероприятия дополнительной программы, направленные на снижение напряженности на рынке труда. Это имеется в виду стимулирование работодателей для государственной поддержки. Подобрать для себя подходящую профессию и трудоустроиться ингушским безработным помогает и Комитет по делам молодежи. Так, накануне ведомство организовало первую молодежную ярмарку вакансий. Площадку посетил и Махмуд Али Калиматов. Участниками ярмарки стали около 1000 человек, более 300 из которых заполнили анкеты для трудоустройства. Решили именно брать им числом и надеяться, что соискатели из такого большого количества предлагаемых вакансий, должностей смогут выбрать хотя бы несколько, которые им интересуют. Но несмотря на комплекс применяемых мер, напряженность на рынке труда региона сохраняется. Причина этого вполне банальная – отсутствие вакантных рабочих мест, низкие возможности трудоустроиться на постоянных условиях. На сегодняшний день 168 вакансий, которые… И то нужно отметить, что 60% отсюда – это необходимость в специалистах в медицинской сфере, врачи и разнорабочие. Это 60%. И причем из месяца в месяц эти вакансии повторяются. Таких вакансий в других направлениях или других сферах почти не бывает, можно сказать. Вот это тоже, конечно, это главная причина. Это дефицит вакантных рабочих мест. Опубликовать резюме, найти интересные предложения или пройти курсы переподготовки. Инструментов для трудоустройства много, но проблема еще и в том, что многие просто не хотят трудиться. Тамара Хшагульгова, Адам Далаков, Новости 24.